А на районе идет дождь. Я сижу на кухне, хаваю борщ. Очень вкусно, с капустой. Но что-то мне немножко грустно. А на районе идет дождь. Я сижу на кухне, хаваю борщ. Очень вкусно, с капустой. Блять, еще и зуб, ну, блять, трудно и так. Уже 2:30, я иду со школы. По пути купил себе бутылку кока-колы. А на районе болото, грязюка и лужи. А я сижу дома простуженный. Капли неба капают, как будто слезы. А пацаны на районе телефоны морозят. Так уж и быть, не буду я тут ныть. Лучше пойду на кухню и поем борща.